Головная боль всех электрофэтбайков. Это ножка, стучащая прямо по голове. Смотрите. Вот так вот. Это жгут. Вот такой вот. Я взял. Вот сюда. Вот так вот раз. И все, ребята, он там остался. Я вот сейчас поеду, прокачусь. Ну-ка. Смотрите. Оп. Все. Никаких стуков быть не может. Все. И все, он вот там и будет сидеть. Вы будете открывать, он будет сидеть. И вы будете закрывать, он будет тем более сидеть. Все, пожалуйста.